Повертаємось до студії. У нас в гостях Юлія Світлова, вона психотерапевт, психолог і спеціаліст з інтуїтивного харчування. Вітаємо вас у нашій студії. Вітаємо Доброго вас у нашій студії. Ну, було б все ж таки цікаво, напевно, насамперед, дізнатися, що власне таке інтуїтивне харчування. А, інтуїтивне питання – це питание по потребностям тіла. Ну, то есть, это умение в первую очередь слышать, что нужно организму, чего организм хочет, не з точки зрения. ума и эго, а действительно, что нужно для организма. Ну и дать возможность организму получить то, что нужно. Это, может быть, какой-то психологический наверное, аспект Тропа мне не сдается тут на контакт между головой и организмом, чтобы разуметь эту мову, мне не сдается. Я считаю, что это вообще глобальная задача человечества на данный момент соединить ум и тело, потому что у нас как-то все отдельно и ну, мы совершенно, мы восхищаемся тем, как устроен наш ум, да, наш мозг, и совершенно забываем о том, насколько мудрый организм у нас вообще, нам дан природой. И ну, от этого на самом деле большая часть наших бед всех. Ну давайте, и... давайте разбираться по, по порядку. Интуитивное харчевание, с чего оно начинается в От я вирішив інтуїтивно харчуватись. що мені не потрібно. Чи можна, потрібно? Це, що, да, що можна це просто що взяти мені? І вирішити в один приклад? Вирішити можна, але ну, ну, це не произойдет одномоментно. Mm -hmm. Все-таки в першу очередь надо возвращать вміння слухати себе, себе своє тело. Потому что очень часто там, мы принимаем какие-то решения, исходя из ну, исключительно из ума. И чаще всего из эго. Вот. И, а, ну, это не про то, что эти решения там, допустим, неправильные, да? А, они более поверхностные, что ли? Интуитивное питание на самом деле ведет к вообще интуитивному пути в жизни. Uh -huh. Когда принимая решения, мы руководствуемся какими-то глубинными знаниями, опираемся на то, что у нас есть в нашей природе. Не только на ум, на логику, что мы там просчитали какие-то варианты, а на чувствование. Ответ, как правило, приходит очень быстро, если уметь слышать, uh -huh. что говорит тело. Тобто там щось тобі, якийсь внутрішній голос, може сказати там, сьогодні ти там йди там туди, да. а, а завтра не йди. Да? Да. Тобто ти собі там якось уявляєш ситуацію, і в тебе там, ну ні, напевно, що ні. Да? І ти, в принципі, можеш дослухатися, і це буде правильно, так? Да. Але тут головне не заплутатися, адже можна з себе вже почати. А, ну, вот это на начальном этапе очень сложно отделить, услышать, где эго говорит, где говорит, ну, совсем прям мозг-мозг такой, и где, да, и где говорит интуиция. Но это на начальном этапе, да, немножко сложно различать. Но вот потом, да, впоследствии, уже даже не нужно задавать себе там каких-то вопросов, куда мне идти, туда или туда, или что мне делать, просто, ну, все происходит само собой. А mm -hmm. як тренувати власне, цю інтуїцію? Mm -hmm. Як і розвивати, так? Чи за допомогою харчування. Слышить себе, учиться просто. Понимать ну правильно я услышала вообще, что это сейчас только что было. Вообще чего вот это я съел полтора килограмма отбивных. Ну это как-то нужно ли вообще ти полтора килограмма відбивных моему организму? Ну це іноді не завдяки логіці, че мо мозку проходить эти півтора килограмма відбивних на інту на інтуїтивному рівні так раз. И Да, я бы сказала, что на интуитивном уровне даже если человек ест там же отбивную, да, из дикого чувства голода, то как правило для того, чтобы насытиться организму нужно очень мало. А там уже идет дальше вот. Какие-то рефлекторные Да, Вкусно глазами, вкусно запахом или ну застолье, да, ну то есть ну как бы принято у нас. Говорить и есть. невозможно просто поговорить. Надо обязательно, обязательно <laughs> при, при этом есть. Да, или, ну, когда люди тоже читают при этом, или смотрят телевизор, все, ну, человек уже в другом процессе, и можно совершенно не заметить, сколько там было съедено, в принципе. Mm -hmm. Тут за интуицией говорить уже не мая, так? Тут просто Конечно, Рефлекторные да. какие-то процессы, мабуть, чисто задовольнять почутя голоду. Да. Також як види, суто забаганку, я зараз хочу, наприклад, солодкого, так там бывает не можна, але я от хочу, і того, що дійсно потребує организм. Есть ну, на самом деле восемь критериев, по, по которым можно различить голод действительно физический и голод так называемый психологический і, ну, или эмоциональный. І, Ну мы все разбирать не будем, но самые такие яркие, допустим, физический голод он терпелив, то есть в принципе его можно вот ну отложить, то есть можно подождать. Ну что он нарастает постепенно. Голод психологический, эмоциональный, он возникает внезапно. Вот хочу как дети, вот это вот, вот прямо сейчас и все хочу вот. Шаурма. Да. Еще физический голод, он, он более, он не так принципиален в выборе. То есть, если я хочу кушать, вот я ну, могу хотеть, например, шоколада, но я понимаю, что в принципе, раз уж я голодна, то мне может подойти еще вот это, вот каша, я бы например. скушала, да, там, или вот это. Да, например, каша с, шок... с вкраплениями шоколада. Вот, если это эмоциональный голод, он, как правило, очень категоричен. Он, Ну, то есть, вот я хочу вот это, да, вот, и желательно 500 эклеров, там, где-то так. Килограмм шашлыку сегодня меньше. Потрібно від нього тоді як відмовлятись від цього Когда вы Коли людина а... вже розрізнила, наприклад, да? коли вона просто хоче їсти, бо потреба уже, час прийшов, а когда просто це дійсно вже, як ви кажете, голод? Ну, відказуватися не стоит, Просто, во-первых, нужно научиться различать, Во-вторых, это тоже какие-то же защитные механизмы да, наши, что мы что-то, чего нам не достает, мы добираем, заедать, да, да то есть люди заедают очень разные вещи. Это может быть там и одиночество, и тоска, и грусть, и стресс, и там если человек поссорился с начальником, ну, поссорился, в общем, на него там наехал начальник а, а, и Ты человек не, не может, да, ему ответить так, как бы ему хотелось. Вот, он может, ну, это, это те же механизмы, что алкоголь и никотин. Это все за заедание, за, за куривание, там, за пивание. И очень важно, во-первых, это понять, что именно, какие чувства и эмоции мы заедаем. И потом потихонечку учиться себе... Ну, его? Нет. Нет. Ну, эту потребность удовлетворять, но другим способом. То есть если вы идите от скуки, то ну, можно, можно поискать что-нибудь вообще интересное в жизни. Если вы идите от того, что вам грустно и одиноко, то тоже можно посмотреть почему. Ну, и как правило, люди, когда по понимают, что они заедают, они ну, при желании, конечно, они находят, чем удовлетворить ну, другим. То есть тем, тем что нужно. Ну, там, в крайне глобальных случаях это да, это уже там на терапию просто нужно идти. Тобто фактично це психологічні проблеми, так вилазять через саме от, такі потреби задовільнити прямо тут і зараз хочу там те чи інше. Да. Тобто потрібно а, просто, а, пошукати. просто А якщо просто от, подобається, ну просто їсти там певні там я не знаю, хтось там любить там ну, ті самі відбивні, ну відбивні, наприклад, але Якщо чоловік кушає просто в своє удовольствие, він, як правило не переїдає. <різь> В принципе, все нормально, если в задоволении, то можно да, есть... Хорошо, да, задоволенно и сколько за Да, в нормах, да? Конечно, человек, если он... Э, речь идет действительно о внутреннем, о глубоком удовольствии, mm -hmm. то он слышит себя, он заботится о себе, он понимает, ну, что, допустим, вот я там съел, э, как ты говоришь, там одну отбивную, да, и это мне в удовольствии в радости организму от этого, ну, намного хуже не стало. Но если там я съел ведро отбивных, например, ну, это касается вообще всего И опять же, люди, когда переходят на интуитивное питание, они постепенно ну, приходят к более каким-то здоровым продуктам, но не, не напрягая себя, не потому что это так нужно, ну, потому что кто-то сказал там это здоровое uh -huh. питание, а исключительно благодаря своим вот, ну, личным Интересным ощущениям. Чем да? Да. можно себе взагалі что-то заборонять? хотите отмогут так перейти уже небы на интегрированное харчування, але э, рисково, так все обновляю, все там, и все. Чи можно так? Э, ну я вообще э, э, раньше было тоже очень категорично, ну либо либо, и это на самом деле не очень э, гармоничный подход, потому что, ну если относиться к телу как к ребенку своему, а по по большому счету, это же так и есть, потому что именно мы э, говорим ему, что делать, как оно должно выглядеть, и в общем не очень э, корректно с ним обходимся. И вот если представить, что тело это маленький ребенок, и тут вот у него был один образ жизни, а тут, грубо говоря, его заперли вот ну в, в клетку и там ничего не дают. Ну то есть это тоже как-то не очень бережно по отношению к себе же. Поэтому я считаю, что в принципе запрещать ну, не стоит ничего. Просто надо ну, себя слышать, понимать, почему там я это делаю. Сначала может быть, этом а это и вид поведения, это да. И все же таки, какие правила в интуитивном харчувании и в загалите вот. Ну я бы не сказала, что это там правила в плане категоричности, да, что вот нужно, вот. Но есть определенная структура, есть какие-то важные. Важные вещи, о которых надо знать. Потому что ну, если говорить про интуитивное питание, то в нашем сознании существует 10 таких сильнейших помех, которые мешают нам обрести свой идеальный вес. Mm -hmm. То есть, это касается и тех, кто хочет сбросить лишний, и тех, кто наоборот не может ну, набрать недостающий. И это про проблемы с обменом веществ, с метаболизмом тоже. И вот эти 10 помех, на самом деле проблема не в них самих, не в их существовании даже, а в том, что мы их не осознаем и мы о них не знаем. И, ну, как правило, люди, когда об этом узнают, они в принципе достаточно быстро справляются. А с что это за что это за проблемы? Хоть килка знаешь, назови не Не проблема, а помехи, расходы, да. А, да. стопы эти а, вот там, да, что-то такое. Во-первых, одна из сильнейших помех это как раз подход силы воли и контроля. То есть диеты, ограничения, дисциплина чрезмерная. Это это все очень сильная помеха. Так, когда загоняем садов клетку? Да, да, mm -hmm. это об этом. Это когда предмога, так, Дисней, да, мужчина Ну вот. Ты будешь есть, ну, грубо говоря, я разговариваю с своим телом, ты будешь есть только вот это, вот это, вот это тебе категорически нельзя, и я наблюдаю за тобой в зеркало, ты должна выглядеть вот так и так, то есть это, ну, как бы про глобальную, вообще не, залякаю, не может, любовь, это... да, к своему телу. И если говорить там о том же о теле как и ребенке, то, ну, можете представить, что с ним происходит? Конечно, там бунт, возмущение, стресс, стресс да, <реш> Националисты все подряд. Да, конечно. И, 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 и в усих местах, где только можно. Ищешь перепоны да. такие основные, какие еще? А, на самом деле еще очень много э, в детстве э, внушаемых нам каких-то ну, тезисов, которые наши там родители бабушки дедушки естественно из любви ну их просто никто ну, не научил как по-другому они это все с нами делали то есть например э, кормить ребенка когда он уже не голоден да он uh -huh. там э, детки до я не хочу есть я знаю, что хочешь. да, да детки до года там или полтора особенно когда они еще на грудном вскармливании ну, э, он будет орать до тех пор, пока вы ему не, накорм, не накормите его. Если вы там, не знаю, на в голове стойте, он все равно будет кричать, пока ему не дадут есть. И точно так же он э, ну, не будет есть, если он не хочет. Он отворачивается, он убирает голову. Ну, то есть... И что делают потом бабушки, дедушки и родители? Ты хочешь кушать пятую ложечку за маму, десятую за папу. И вот это вот ребенок со слезами на глазах, вот это вынужден есть или там наоборот ребенок говорит что он голоден а еще ничего нет тебе придется подождать ближайшие часа три или Ого. да ну я утрирую конечно но бывают разные варианты или например вот это вообще то есть тоже жуткая штука когда ребенка едой за еду награждают то есть даешь кашу, мы тебе дадим конфетку. Или наоборот, mm -hmm. наказание, да? Вот не даешь кашу, не дадим конфетку. И у ну потом у взрослых mm -hmm. уже у нас на подсознании еда ассоциируется там. Якими-то там побідами з хорошою життю, що таке. Якщо напружують ці порції, так то. Це да. да. Да, да. фактично про це потрібно задумуватись, мабуть, з самого дитинства, так? Як виховувати дитину, що і про з цим говорити, так як підходити до прийому їжі, щоб подальше, мабуть, не було проблем. Це, мабуть, стосується людей, які хочуть схутати, так, і не можуть ніяк. Це, мабуть, треба прислухатися до себе, чи, чи все ж таки. Я думаю, что это касается не только питания, это касается вообще, в принципе, всего образа жизни. Ну, угу. мы просто привыкли себя в большей степени напрягать, потому что якобы мы знаем, как лучше. Вот. И да, на уровне ума, что такое ум? Это какие-то общественные стереотипы, э, ну, это куча всяких социальных условностей и рамок. И ну, это все неплохо, но это не ну, не высшая инстанция. Не все, что мы да, в итоге мы совершенно вообще не слышим себя, не понимаем, чего мы хотим, и потом человек просыпается там лет, наверное, не знаю, но ну, у каждого по-разному в 40, И понимает, что он работает на нелюбимой работе, там живет с нелюбимым человеком, и в принципе, в общем, зачем он живет, непонятно. Вот. Ты через не слух свою интуицию. Себя не слышал, да. У Вінниці цьому десь можна навчитися, чи можливо десь проконсультуватися, чи можна до цього самостійно прийти, чи є якісь же певні центри, чи як до цього все ж таки долучитися до інтуїтивного харчування? Ну в принципі, кожен чоловік може прийти к цього самостоятельно, тому що для мене це ну був такий дуже довгий путь, тому що так як моя первая професія хореограф, да, і. Я с самого детства сталкивалась с ограничениями, с жестким контролем, что почему-то там надо кушать вот так и только вот то. И вот есть куча каких-то таких вот совершенно непонятных для меня на тот момент ограничений. И, ну, соответственно, были и срывы, потому что это все было там через насилие, да, через своего такой, да. организма, да. И, ну, долгое время я думала, что у меня просто, наверное, нет силы воли. Вот, потом. Еще я такие шаблон. Так ну да, ну раз что, что, что такое. Потом, когда я, ну, проходила сухие голодания, я поняла, что да, нет силы воли, что, ну, как бы все в порядке. В чем то, ну, в чем дело тогда? Вот. И я вот таким образом пришла к интуитивному питанию, но у меня это был очень длительный процесс. То есть ну, лучше все-таки, когда есть определенная структура, и кто-то может этому научить. Именно поэтому мне было важно вот создать эту программу «Интуитивное питание», ну вот мою, над которой я работала последние несколько лет, потому что ну, для меня это обошлось большой, собственно, кровью и не одним а годом. А так? Да, и не одним годом. Поэтому мне очень важно сейчас делиться вот этим и... Меня радует, что есть люди, которые ну, уже дают какие-то отзывы, которые, ну, понятно, что для меня это колоссальное открытие, и вау, и, ну, здорово, и клево, но очень радует, что люди уже тоже говорят о том, что, елки, почему же мы этого всего не знали так долго, почему, потому что на самом деле, как оказывается, то все очень просто, ну, правда, но так как Пані Юля, скажіть, чи, чи потрібно все ж таки дотримуватись там режиму харчування? Це важливо в інтуїтивному харчуванні? Чи в принципі можна їсти, коли тобі хочеться? От, ти відчуєш, що зараз треба їсти, ти йдеш і там. А бузранку и хочется есть, это а ничего а, Дело в том, что на начальном этапе, ну вот на, на самом переходе на интуитивное питание, а, очень важно действительно изучить себя, потому что мы mm -hmm. на самом деле себя не знаем. И даже те продукты, которые, как, как мы думаем, мы любим, но, а, в большинстве случаев оказывается, что ну, это уже давно не так. И м, на этапе перехода важно действительно учиться себя слышать и давать себе возможность там все пробовать, есть там в разное время или не есть, пробовать другие какие-то продукты, которые мы никогда не пробовали, пробовать те, которые мы уже там, допустим, людям любим, но по-другому, там в более каком-то осознанном состоянии. И уже потом, когда переход на интуитивное питание, он, собственно, осуществился, то вы сами вырабатываете определенную структуру для себя. То есть Потом, впоследствии, все равно это не так, что я ем там, когда хочу. Все равно вот, ну, какая-то структура присутствует, что вот вы едите вот в какое-то такое приблизительное время. Mm -hmm. Она гибкая, она не, ну, там, не жесткая. Но тем не менее эта структура есть, и вы знаете, какие продукты вы предпочитаете, на какие ваше тело лучше реагирует, благодаря каким вы получаете там ну, энергию, удовольствие, радость, а не. І храпет там зразу після нестача сил, так? після їжі. Да, да. Ага. Це також показник, мабуть. Як ти відчуваєш після того, як ти поїв, так? Або не вистачає сил це все переварити, або дійсно наповнюєшся інерію. Це також показник? Звісно, так. Да. Это ощущение ничего. сытости, да, то есть если вы э, поели действительно из чувства голода и дали себе ровно столько, сколько вам нужно, вы после этого встали и побежали работать и сил у вас много, а если это больше или это может быть не больше, но это не то, что вам сейчас надо, то вы будете там хотеть спать, э, в общем всяческие Не знаю, лініці не хотять чогось робити, там вот так. Ми ще не вияснили індикатор, так показник такий інтуїтивне да, харчування. Да. Що все ж таки потрібно прислухатися щонайменше до своїх відчуттів. Я думаю, що це може кожен, навіть той, хто Конечно. не дуже розвиває свою інтуїції. Ну мені здається, що все ж таки ну є й такі люди, які полюбляють так поїсти, отак от багатин. А, да, а Потім я кажу, пані, ну, кожен собі і, і сам вибирає. Пані Юлія, поділіться, будь ласка, своїми планами на найближче майбутнє саме по цій програмі. Чого ви хотіли досягти, от саме створюючи її, і що, можливо, в планах вже є, планується в майбутньому, щось відбудеться, можливо? А, ну, в моїх планах спочатку було створити цю програму, ну, тобто, як-то структурувати її, щоб вона була удобна для а, обучення і познавання там, другим людям. І, а, Сейчас мне очень хочется поделиться этим ну, с как можно большим количеством людей, которым это нужно. Причем это не обязательно люди там с лишним весом или наоборот там люди, которые страдают недостатком веса. Это ну и те, кто в принципе заботится о себе и кто хочет больше узнать про интуитивный подход к жизни, потому что интуитивное питание это первый шаг ну, к более интуитивному подходу к жизни. И сейчас уже вот, вот буквально практически готов сайт, на котором будут там мои статьи и размещены видеоматериалы про интуитивное питание. Вот. И, ну, конечно, я хочу проводить живые семинары, потому что мне интересны отзывы людей, их вопросы, что-то, может быть, я еще... Ну, как бы не все продумала, не на своем опыте не все узнала. То есть, ну, есть куда еще исследовать. Я прям вижу все эти, ну, все эти дорожки, ниточки. И ну, возможно, потом, я не буду пока загадывать, но как-то да, про более интуитивный путь к жизни, ну, про настройку интуиции, может быть, я буду. Ну, потому что мне самой все понятно в этом смысле. Но буду исследовать, как, ну, как лучше структурировать, чтобы давать эти знания людям. Можно будет написать книгу в конце концов. Тем более, что и досвид у вас уже такие. есть. Что Может и так, да. да, может быть. Сейчас на прощание маете несколько хвилин, чтобы что-то всем нашим глядачам. Я хочу пожелать вам э, действительно слышать себя. Спрашивать себя почаще, я действительно получаю удовольствие и радость от того, что я сейчас делаю. Неважно, это еда или какое-то занятие, или человек, с которым я общаюсь. Это удовольствие, оно эгоистичное или оно действительно глубокое, внутреннее. Оно дает мне силы и ресурс жить дальше. И я думаю, что если вы будете... Ну, жити так по внутрішнім ощущенням у вас в житті буде більше радості. Дякую за таку настанову, можна сказати, і дякую, що завітали до нашої студії. Ми ж ввечері бажаємо успіхів, розвитку дійсно в цьому напряму, цій програмі, так, і сподіваємося, що більше і більше людей почне слухати себе. Так, ну і я приєднуюсь, тому що нам, в принципі, також нам, нам подобається те, що ми робимо, і очевидь, ми з Аня гарно з тобою. Живемо на цьому світі. інтуїцію телеглядачам. Нагадаємо, що у нас в гостях була Юлія Світлова. Вона психотерапевт, психолог та спеціаліст з інтуїтивного харчування. Не перемикайте за кілька секунд. Ми повернемось до студії.